Даже в девяносто, на каждом разделе, на другом разделе. Хорошо, что вы... Да, что вы... Потому что я рад, что на полной станции пришел... В общем, на 36 барков... Потому что они не приберали... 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 Потому что они не приберали. Потому что они не приберали... Потому что они не приберали. Потому что они не приберали. Потому что они не приберали. Потому что они не приберали... Потому что они не приберали. Потому что они не приберали... Потому что они не приберали. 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 Потому что они не приберали.

Ресурс 4 года, 400 400 часов.

Хорошо? А? Мужики, вот за свою линию, потому что у вас зараздуется. Сейчас получать. Но лучше вот там вот. Сегодня у нас знаменательный день. Мы возвращаем в строй еще один МиГ-29. К сожалению, были годы, когда машины только выходили у нас из строя. 2005, 2006, 2007 годы – годы бездарного руководства. 2008 год – кризис. И вот только сейчас это под руководством нашего президента Виктора Федоровича Януковича мы наконец-то отошли от пропасти, от экономической пропасти. Промышленность начинает возвращать армию и нашим военно-воздушным силам, нашим поветренным силам самолеты, возвращать в строй. И, как вы видите, этот красавец уже с завтрашнего дня выступит на боевой дежурство. И мы надеемся, что до конца года мы обеспечим заводу очень серьезную загрузку. Завод. Директор завода, руководитель завода подтвердил в присутствии губернатора. Поэтому я надеюсь, что все у нас будет так, как надо. Чем связано то, что заводы, скажем так, оборонки, вошли в государственный концерн «Укроборонпром»? Что это дает? Это во дает, во-первых, Централизацию управления, что очень важно. Во-вторых, мы исключаем дублирование структур. В-третьих, облегчаем. До конца года мы будем пытаться ввести в строй еще 5 МиГ-29УБ. Для нас сейчас самое важное – это учебно-боевые машины, спарки, так называемые, 951. Потому что именно они нам позволят обеспечить нормальный процесс ввода в строй тех летчиков, которые, в общем-то, во многом прошлые годы проводили на земле. Поэтому все силы, все ресурсы мы сейчас бросаем на то, чтобы поставить в ремонт максимальное количество машин. Поэтому, видите, я как уклончиво вам говорю, я вам не называю сумму, не называю конечное количество бортов, которые мы отремонтируем. Потому что мы в процессе сейчас находимся. А заремонтировалось сколько? С начала года 4 машины. Само 29 Нет, вот это 29, это машина простая. 29 УБ вы видели там в на цеху на разборке, она двухместная. УБ. А это и 20 строевой. Вот, поэтому ну, будем двигаться шаг за шагом. Знаете, то, что годами запускалось, невозможно перезапустить за 1-2-3 месяца. Но будем прикладывать все Скажите, пожалуйста, чем обусловлен новый колюк этого года и все остальные были такими? И можно одно вопрос, которое не касается вертолётов, а больше вертолётов? Ну, ходят шутки, что Е24 лучший в мире. Насколько это правда? Это правда. В том варианте модернизации, который сейчас придёт на вооружение я думаю, что это будет, вы очень хорошо сказали, Ми-24, наверное, лучший вертолет, боевой вертолет в мире, а вот тот вариант модернизации, который у нас сейчас вместе с французской компанией Сажен, это будет лучший Ми-24 из всех Ми-24. Министр обороны, окрім модернизации авиационной техники, на что зараз прямованы из усилия керівництва Министерства обороны? Какие приоритеты ставятся? Приоритеты поставил нам президент. Это и создание более комп компактных мобильных и хорошо оснащенных вооруженных сил, и повышение социального захиста и службовцев, и привлечение науки. Над всеми, этими работами, над всеми этими вопросами мы сейчас очень серьезно работаем. По всем направлениям. Я, наверное, отниму слишком много времени у вас всех, если начну перечислять все то, что мы сейчас начали делать. И, безусловно, ключевой и краеугольный для нас вопрос – это вопрос повышения денежного содержания военнослужащих, повышения Пенсионного, пенсионных выплат для военнослужащих. Решение наконец тех вопросов по э, очередникам на квартиры, которые опять-таки накапливались годами. И все эти вопросы сейчас мы решаем. Это и наука, наконец-таки возобновление финансирования науки. Мы отобрали сейчас ряд наиболее перспективных, по нашему мнению, направлений, в которые должны в ближайшее время начать финансировать. Привлекать будем и Академию наук Украины, безусловно. Поэтому работа пошла по всем направлениям. Это и флот, безусловно. Вы были свидетелями того, что наша подводная лодка наконец-то вышла в море. И это не крайне приятная новость, которые вы, которую вы о ней услышите еще. Флот очень серьезно сейчас. Мы занялись ремонтом флота для того, чтобы у нас действительно был настоящий флот. Мы будем решать все вопросы. Здравствуйте. Здравствуйте.